Всем привет! С вами канал Яблочко Кью. Мы все обнаружили, что животное это тоже неплохое существо. Но есть такие животные, которые могут тебя укусить до конца своей жизни. И вот 5 таких существ, которые могут укусать человека. Итак, первое животное – это собака. Кто бы ни сказал, что собака – это нормальное существо, это животное. Но ему, когда будет огрызать, он придет и загрызет вас. Так что надо с ним обращаться хорошо. Следующее животное – это кот. Котики тоже хорошие животные, но если с ним будешь играть так нехорошо, то он тебя может просто убить. Просто тебе хана будет за это. Следующий. Дракошка. Ну, дракошка это вообще ненормальное существо. Дракоша просто огнем пуляется. Так что лучше к драконам не подходить. Так, 4. Динозавр. Ну, динозавры это... Ну, динозавры, лучше тоже не подходить к динозавру. Он может тебя укусить до конца своей жизни. А потом тебе хана будет, и ты никогда не будешь нормальным. Короче. Ну, и все. Ладно, всем пока. Подписывайтесь на мой канал Яблочко Кью. Это мой канал. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Нажимайте колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Всем пока! Пока-пока! Пока.